Здравствуйте, друзья, в эфире Геоэнергетика Инфо, с вами Радайкин Максим. Я Борис Марцинкевич, всем добрый день. Ломать не строить. Литва хочет к 2049 году демонтировать реакторы Игналинской АЭС. Графитовые компоненты реактора разберут эксперты из США или Франции. Процесс должен быть завершен к 2049 году. Борис Леонидович, пожалуйста, поясните, а почему этот процесс настолько долгий, кто-нибудь вообще разбирал их или нет? Давайте по порядочку. Хотеть может каждый, к тому же бесплатно. Реакторы, которые работали в составе Игналинской атомной электростанции, РБМК-1500, реактор большой мощности канальный, 1500 мощность мегаваттах, правда, на такое они никогда не вышли, потому что одновременно со строительством внедрялись новые системы безопасности, реальная мощность была около 1300 мегаватт, все остальное место физически заняли новые системы безопасности, внедренные после анализа того, что произошло на Чернобыльской атомной электростанции. Уран-графитовые – это реакторы, в которых в качестве замедлителя используется химически чистый графит стопроцентной чистоты, в качестве теплоносителя вода. Реактор кипящий, то есть закипание воды происходит прямо в активной зоне, дальше она направляется на турбину генератора, соответственно, вырабатывается электроэнергия. Основная проблема – это как раз графит. За время нахождения в активной зоне реактора в нем накапливаются радиоактивные изотопы, в частности, углерод-14, период полураспада около 5700 лет, бета-радиоактивен, йод-130, период полураспада 301 тысяча лет, ничего не путаю, с нулями все в порядке. Также бета-радиоактивен. Основную опасность, на самом деле, несмотря на период полураспада, представляет изотоп С14, углерод-14. Дело в том, что это основа любой белковой жизни для растений, для животных, для чего угодно еще. Реакция внутри живых организмов на уровне химических преобразований, соответственно, усваивается он так же легко, как и нерадиоактивный, с таким же успехом. В цепочках понятно. Растения, животные, человек, грунтовые воды, рыба, человек и так далее. Что такое графит? Если кто-то еще помнит, что такое графитовые карандаши, более-менее понятно. Очень легко превращается в пыль, но дело не только в том, чтобы в соответствующем изолирующем, так скажем, оборудовании работали специалисты, но и в том, чтобы этот графит не разлетелся в окрестностях. Эту проблему пока никто не решил. В заявлении содержится фраза о неких высококвалифицированных специалистов, французских и американских. Проблема реакторного графита, так ее называют, она существует во всех странах, официально входящем в ядерный клуб, наработка оружейного плутония с 1943 года, когда впервые заработали уран-графитовые промышленные реакторы, так называемые, в Соединенных Штатах, нарабатывалось повсеместно. Общий объем вот такого графита на планете около 300 тысяч тонн, проблема не решена нигде. Высококвалифицированные специалисты из Франции и из США, они работали по программе с очень сложным названием, которое я сейчас не воспроизведу, потому что на профессиональном сленге это просто кокон. По названию понятно, что происходит. Удаляются все металлические части, разбираются бассейны выдержки, все, что можно разобрать, разбирается, затем графит упаковывается в стальной контейнмент, герметичный абсолютно, и в таком виде стоят. Все. На этом обработка заканчивается. Если говорить реально, что с ним, с этим графитом можно делать, во-первых, его надо суметь разобрать во что-то совершенно изолированное, что выдержит те самые 25 тысяч лет. Напоминаю, период полураспада – это время, в течение которого активность изотопа становится в 2 раза меньше. Для того, чтобы вернуться к нормам, надо 5 таких периодов полураспада, после этого можно считать, что уже все безопасно. И, соответственно, найти геологическое захоронение, потому что порядка 30 тысяч лет хранить, это тоже надо найти. В Соединенных Штатах, во Франции не сумели с этим справиться, и вот этих высококвалифицированных специалистов намерены привлечь дирекция Игналинской атомной электростанции для того, чтобы эта проблема была решена конкретно к 1949 году. В связи с чем такой энтузиазм, совершенно непонятно.
Почему не приглашают британских специалистов, с учетом того, что в Великобритании работали реакторы типа Magnox, тоже уран-графитовые, но в качестве охлаждения для охлаждения использовался углекислый газ. Следующее поколение такого же типа реакторов АГР, Advanced Gas Reactor. И вот из 300 тысяч тонн реакторного графита почти 2/3 – это территория Англии. Остро стоит вопрос и в России. Все реакторы РБМК, все промышленные реакторы, на которых в свое время нарабатывался плутоний, это тоже уран-графитовые. Их у нас много. Есть опытно-демонстрационный центр в Северске. Там впервые нашли способ, как полностью разобрать этот реактор и превратить площадку в коричневую лужайку. То есть жилые здания строить нельзя, промышленные совершенно спокойно будут защищены. Сложнейшая работа. Аккуратно извлекались все металлические части, все, что можно было извлечь. Затем тщательнейшим образом, чтобы не было ни одного свободного кубического миллиметра, заполнялся специальным набором глин бетонитовых, слой за слоем. Достаточно долгая работа. Завершена она была как раз перед началом вала антироссийских санкций. МАГАТЭ планировало превратить этот центр в международный. Проблема большая, проблему надо решать везде, но не сложилось по понятным причинам. Сейчас Росатом аккуратно, без спешки, ведет работу на первом блоке Ленинградской атомной электростанции, первый реактор РБМК. Никто никуда не торопится, используются промышленные роботы, то есть без участия человека, аккуратно выпиливают один кубический сантиметр за другим, при этом работают насосы, которые вкачивают всю пыль, которая поднимается, и так далее, и так далее. То есть здесь никто никуда не торопится. Что касается уран-графитовых реакторов, к ним подходят по двум методам. Немедленный демонтаж, вот до 1949 года, это немедленный вариант. Почему? Что касается, допустим, Чернобыльской атомной электростанции, там отложенный вариант подождать лет 100 и потом перейти к непосредственной работе. За это время ряд изотопов приходит в норму, в предельно допустимую концентрацию. Можно работать более-менее спокойно. Почему поторопились литовцы? Понятно, там все-таки, несмотря на все причуды их руководства, кто-то здравый смысл еще не успел потерять. Они прекрасно понимают, что своих атомных специалистов у них нет. Те, кто работает сейчас на демонтаже Игналинской атомной электростанции, просто уйдут на пенсию и в мир иной. И что делать дальше, совершенно непонятно. Финансируется это все со стороны того самого Евросоюза, который настоял на остановке Игналинской атомной электростанции. Но, тем не менее, где искать специалистов вот такого уровня, со стороны Литвы все это выглядит достаточно странно. Они приглашают на работу, желают пригласить на работу, которую необходимо закончить в конкретный срок, 2049 год. То есть за 23 года предстоит разработать и провести научно-исследовательские опытно-конструкторские работы, довести до промышленного уровня. Чем реактор РБМК отличается от реакторов, на которых нарабатывался плутоний, да просто размерами. Среднее количество графита в промышленных реакторах порядка 2 тонн. Реакторы РБМК – это 22 тонны графита. То есть в 10 раз больше. Даже тот вариант, который был применен во Франции и в США, так называемый кокон, это нечто невообразимое. Огромные объемы, какого размера должен быть стальной контайнмент, который все это должен защищать надежно, сказать сложно. На что рассчитывают господа литовцы, не знаю, но следить буду с интересом. Появится ли какая-то компания, которая возьмется за такую работу в такие сроки. Будет интересно. Все, что могу сказать. То, что это вряд ли достижимо, тоже совершенно очевидно. Вам могут заплатить деньги, но за 20 лет вы должны придумать саму технологию, аккуратно ее реализовать, и при этом еще придумать где-то на территории Литвы место, которое подойдет в качестве геологического захоронения. Здесь, конечно, можно опираться на работы советских геологов. В свое время, когда в регионе шел поиск структур, которые позволят организовать подземное хранилище газа, исследовано достаточно хорошо. Но все-таки то, что геологи требуют от подземных хранилищ газа, и то, что требуется для захоронения радиоактивных материалов, несколько разные вещи.
Если говорить о газе, то покрышка из воздухонепроницаемых глин в Литве такие места есть. Глубины там вполне приличные, такие щиты до 2 километров доходят, хорошая толщина, но вот на такой глубине организовывать захоронение, что будет с грунтовыми водами, в случае, когда ищут подземное хранилище газа, грунтовые воды – это как раз то, что обеспечивает герметичность снизу. Газ сквозь воду не проходит, этого вполне достаточно. То есть можно закачивать газ, отжимая воду вниз, ну и так далее. В случае радиоактивных веществ такое, конечно, не подходит, не хватало еще заразить грунтовые воды. Так что все, что могу пожелать литовским специалистам, совершенно искренне удачи, с учетом того, что работают на Игналинской атомной электростанции наши советские специалисты с соответствующего возраста. Люди хорошие, получится у них что-то из того, что задумало их политическое руководство или нет, время покажет. Борис Леонидович, конечно, это вопрос интересной утилизации графита, с другой стороны, а зачем они это все делают? А разве Игналинская атомная АЭС, она была старая, она была негодная, она была опасная? Зачем они вообще затеяли ее уничтожение? Таким было желание Европейского Союза, таким было условие для вступления. Литовцы не торговались. Результат известен. Есть целый ряд бывших стран Совета экономической взаимопомощи, которые торговались и смогли сохранить свою атомную энергетику. Болгария, Чехия, Словакия, Венгрия. Там смогли. Литовцы не стали сопротивляться. Был проведен соответствующий референдум, и без продления срока эксплуатации до 30-го года оба реактора могли работать совершенно спокойно. С учетом того, что мы видим в исполнении Росатома на наших реакторах РБМК, 10-20 дополнительных лет эксплуатации наши специалисты могут обеспечить совершенно спокойно. Мы это видели и на Ленинградской атомной электростанции, и на Смоленской, и на Курской. Ну, было вот такое решение принято, вот так оно реализовано. А разве Игналинская атомная АЭС это не одна из самых последних АЭС, которые были построены Советским Союзом? Нет, не одна, это самое последнее, что было сделано при Советском Союзе, без всяких... Не одна ли, она действительно самая последняя из того, что удалось построить, и с учетом того, что какая работа была проделана конструкторами после Чернобыльской катастрофы, она абсолютно была безопасна, никаких проблем с этим не было. Но таково вот было решение, референдум соответствующий проведен, население Литвы проголосовало, получили тот результат, который есть. Собственно говоря, ну, результаты чисто экономические, если во время работы Игналинской атомной электростанции не только Литве самой хватало генерации электроэнергии для самой себя, порядка 70% шло на экспорт. Ее, собственно говоря, так и задумывали с тем, чтобы обеспечить дополнительной электроэнергией всех республики соседствующие. А это прежде всего Латвия и Белоруссия. И все выглядело именно так. На день сегодняшний, даже с учетом новых вводов мощностей, работающих электростанций на сжигание мусора и так далее, зависимость Литвы от импорта электроэнергии по-прежнему на уровне 60-70%. Но таков был выбор литовского народа, литовских избирателей. Здесь все в порядке, все совершенно демократичненько. Я не думаю, что если с точки зрения физики это было правильное решение, даже если вы решили окончательно остановить оба реактора, но есть смысл сотрудничать с теми, кто эти реакторы разрабатывал. В принципе, несмотря на то, что все это происходило в Европе, оплачивал Евросоюз, проводили соответствующие тендеры, основную часть работы по выемке тепловыделяющих сборок, по разгрузке бассейна выдержки провела немецкая компания Nukem Technology. Она выиграла этот тендер, после чего 100% ее акций купила некая корпорация «Росатом». И вот на этом этапе все было в порядке, но после 2022 года ввиду политических веяний у Nukem Technology появились новые владельцы, новые акционеры из России, она ушла. Соответственно, сейчас привлекать тех, кто действительно знает, как сконструирован, каковы характеристики реактора РБМК, возможности уже нет.
Борис Анисович, большое спасибо за комментарий, друзья. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, подписывайтесь на наш канал в Макс, ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект и выход новых роликов. Спасибо, до новых встреч. Не забывайте распространять наши ролики в доступных вам социальных сетях. Это тоже серьезная поддержка нашего проекта. Всем спасибо за внимание. Всем всего доброго.